Привет, мои хорошие! Рад видеть вас у себя в гостях. А скажете ли дедушке, сколько на этой картиночке отличий? Ну, вы же знаете, я не смогу все найти. А вы у меня самые лучшие. Если ты не подписан, подпишись обязательно и поставь лайк. Дедушка будет ждать тебя у себя в гостях. Вы самые-самые лучшие.